Достопочтенные
все на свете будут любить ее. Но в день ее 16-летия она укроет свою память об острый конец веретена и умрет! Нет! Схватить ее! Запрещается пользоваться веретеном.
дело не хитрое. Ай! Больно! Открой, что случилось? Мое предсказание сбылось. Плачьте! Как должно было случиться? Она проспит 100 лет. Бедная королева! Они вроде были, когда узнали. Они не узнают. Не узнают? Мы всех погрузим в сон, пока принцесса не проснется.
встречались во сне, и она звала меня. Я чувствую, она где-то рядом. Сердце бьется так тревожно. Нет, надо идти. Знать, куда. Эй, видишь? Скажите, пожалуйста, нет ли где здесь королевского замка? Я слышал, что вон в том дремучем лесу есть королевский замок. Но спит прекрасная принцесса. Принцесса спит. Как давно? Уже вон 100 лет. И она спать будет до тех пор, пока не придет принц, и она будет вон свою жизнь. Еще ближе. Это она. Скорее туда. Это он! Принц, который разбудит нашу принцессу! Сейчас она наконец-то разрушится! Скорее! Мы должны присутствовать при этом! Деревья словно живые. Уступают мне дорогу. А это кто? Еще. Они просто спят. Это она. Девушка его знает. Так прекрасна, так нежна. Прошу, очни же ото сна. Весь мир лежит в твоих ног. Настань же пробуждение срок. Стать твоим другом я хочу. Проснись скорее. Я прошу.